Простите, молодой человек, тут очень важно.
Она где-то здесь. Актерам давайте делаем дорожку. Они вам показывают представление. Не будем им мешать. Осторожно, осторожно. Стоп, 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 стоп. Я техническое видео снимаю, я прекрасно, я понимаю. Чуточку в сторону, пожалуйста.
Здесь. Где я? Ага, я вот. Они сейчас, в принципе, все нарисуют. А я нифига не знаю, они только колеса открыли как-то. Давайте поможем актерам работать чуть-чуть глубже еще. Спасибо огромное.
Молодцы. Очень классно, мне понравилось.